Секретарь СНБО Александр Турчинов заявляет, что в случае наступления войск России в зоне АТО Украина ведет военное положение. Когда Россия пойдет на взрыв Минских угод, а все для этого, на жаль, сегодня делается, то, безусловно, мы будем действовать с тим вызовам, которые будут стоять перед Украиной. И когда будет Активная основа російських российских войск. Безусловно, мы будем вводить військовий стан и проводить более мощную скажем, мобилизацию всего потенциала, который есть в Украине. Секретарь СНБУ отметил, что ситуация в зоне АТО обострилась. Происходит концентрация российских войск вблизи линии столкновения. Увеличивается количество обстрелов по украинским позициям. Мы с вами видим, как увеличивается динамика обстрелов наших позиций. И вчера, вы знаете, протягом доби было 153 обстрела. Фактично, такая кількість выдания огню по нашим позициям отвечает фактично активным боевым действиям. Все это, по словам Турчинова, свидетельствует о том, что Россия намерена сорвать Минские соглашения и готовит наступление. На сегодняшний день Украина готова отбить наступление противника, подчеркнул секретарь СНБО. По результатам аттестации 17% сотрудников ГАИ Донецкой области провалили проверку. Как сообщила пресс-служба ведомства, 79 офицеров переведут на должности с меньшим объемом работы, отправят на пенсию или уволят. Единственным из крупных и средних отделений ГАИ, в котором останутся все инспекторы, Константиновская. Мы занимались, подготовились, учили законы, повторяли. Занимались спортом, бегали подтягивались, изучали дополнительный прием рукопашного боя. То есть, как бы это было очевидно в связи с тем, что действительно была проделана большая работа. В начале месяца был изят пистолет, потом вот сегодня я вам говорил тоже пистолет, автомат. Было в субботу было установлено местонахождение трех угнанных машин по городу Донецке, ну скажем так, отжатых, которые находились в городе Констиновке на отстой. По словам водителей на дорогах Донецкой области с сотрудниками ГАИ, сталкиваться приходится, но в последнее время на работников службы жалоб почти нет. Были ли недоразумения с ними? Ну, ну не без этого. Но в основном они требуют правильно. В основном, как по мне, работают нормально. Акция горожан, которые выступают против демилитаризации Широкина, проходит в Мариуполе уже третью неделю. Участники опасаются, что вывод добровольческих подразделений из поселка, который находится в 20 километрах от Мариуполя, может представлять угрозу для города. В палаточном городке продолжается сбор подписей против вывода батальонов из поселка. По словам коменданта палаточного городка, у находящихся там морпехов недостаточно вооружения для того, чтобы в случае необходимости отразить атаку. Широкино, в Широкина войска какие-то есть. Мы не знаем достоверно, кто, сколько и как бы это закрытая информация, но, но я, я считаю так, войска-то есть, оружия нету, достойного оружия нету, отвечать. Если по нам гатят со 122, 152 миллиметра, а у, а у пацанов только, там какие-то РПВшки, да эти сам под, подствольные гранатометы. Это ж не ответ. У здания горсовета постоянно находятся люди в камуфлированной одежде и балаклавах, вооруженные автоматами. Организаторы акции утверждают, что это представители добровольческого батальона «Донбасс», которые охраняют палаточный городок. О том, почему охрану правопорядка в этом месте возложили на добровольцев, а не на милицию, корреспондент ОТВД уточнял в пресс-службе Мариупольского МВД и в Центре военно-гражданского сотрудничества. Вот, вы прекрасно понимаете, что он не может не находиться под вниманием сотрудников милиции. Существует заранее распланированная схема патрулей, автопатрулей, пеших патрулей по городу, плюс приданные силы, которые оказывают помощь Мариупольскому гарнизону милиции по охране общественного порядка. Я пресс-офицер Мариупольского гарнизона милиции. Я могу говорить только о действиях тех сотрудников, которые входят в состав Мариупольского гарнизона милиции. Мариуполь является сейчас прифронтовым городом. Вы знаете, что здесь находится очень много подразделений, в том числе глав Здесь дислоцируются также их подразделения плюс приданные силы. Я не могу вам ответить за все подразделения, которые находятся. Почему они здесь находятся? Почему они находятся без признаков каких-то там от, отличий от форменной одежды? Да, какова их роль и цель нахождения именно там? Сам только что там лично был э, лиц в балаклавах или с закрытым каким-то образом не видел, честно.